Моє вітання у студії телерадіокомпанії Естеп. Шановні глядачі, пропонуємо до вашої уваги актуальну інформацію про подію у жовтих водах, яка може зацікавити як мешканців, так і гостей міста. В антитерористичній операції на південному сході нашої країни беруть участь військові з різних областей і міст. Серед них є строкові службові та добровольці із жовтих вод. На жаль, умови перебування в зоні АТО, окрім насамперед воєнних дій, далеко від задовільних. Багато хто з них потребує елементарних речей, відповідних обстановці, засобів захисту, тобто бронежилетів, шоломів і таке інше, взуття медикаментів і навіть продуктів харчування. У жовтих водах для підтримки наших військових і збору гуманітарної допомоги 20 червня було створено міський координаційний штаб при виконавчому комітеті жовтоводської міської ради під керівництвом міського голови Василя Тарасенка і координатора формування жовтоводської роти національного захисту Сергія Іщенка. Першочерговим завданням даного координаційного штабу стоїть підтримка саме жовтоводських військових, що перебувають на зараз у зоні АТО. Хоча за можливості допомагають іншим військовим, які служать в одних підрозділах з нашими земляками. Наші люди знаходяться в 17-й бригаді, в 25-й бригаді, в 39-му батальйоні, сороковому 93-му батальйоні. Вот по этим батальонам мы сейчас работаем и создаем гуманитарную помощь и поддержку именно по этим батальонам. Ну, за это время было приобретено 15 бронежилетов, 120 карематов, 26 биноклей, 1 прибор ночного видения, 2 тепловизора, 2 лазерных дальномера, 6 палаток шестиместных, 5 палаток двухместных, 350 генических наборов индивидуальных для каждого ну, бойца, например. Мы э, не стараемся обеспечить только наших. Ну, образно скажем, что когда мы везем э, гуманитарку, мы э, сначала обеспечиваем наших желтоводцев, потом ост, ну, остальные часть делим и на тех, кто служит вместе с ними. 250 индивидуальных аптечек, 300 футболок, 500 носков, 3, 4 бензопилы, 150 комплектов одежды, наборы медицинских препаратов и продукты питания. Это что было. С 31 июня, июля по 4 августа координационным штабом при Желтоводском исполкоме в поддержке мэра было, проводилась акция по сбору товаров для обеспечения потребления переселенцев и военнослужащих в сети магазинов Кишеня, 9 магазин и ТАИС были волонтеры нашего города. Это Сахнюк Альбина, Бондаренко Кирилл, Третьяк Алина, Сахнюк Александр, Сандар Станислав, Музычук Нина, Данилеченко Катерина, Трифонова Ирина, Белоткач Алина и Назор Артем. Вот за этот период с 31 по 4 августа они собрали приблизительно около тонны продуктов питания. И еще ими было собрано средств, денежных средств на сумму 2864 гривны, на которые сразу же в те дни, когда они собирались, они, были, они сами закупали воду, медицинские препараты и средства личной гигиены. Ну, я, как я уже говорил, что вся эта э, гуманитарная помощь была отправлена по частям, э, некоторые через части передавались нашим военным, некоторые отвозились лично, передавались в, в руки. Часть э, собранных от этих пожертвований, которые проходили в этот период, была ну, эта вода, продукты питания, медикаменты, была передана исполкому для дальнейшей передачи нуждаемся в помощи переселенцам. Недавно, в принципе, началась третья стадия мобилизации. У нашего города было мобилизировано 20 человек, из которых два являются членами нашей организации, Желтоводской организации «Авган». Ну, они попали все в одну воинскую часть города Кривого Рога. И, соответственно, было принято решение э, как бы помочь этой части ну и, соответственно, нашим же желтоводцам для того, чтобы они как бы служили немного лучше. было, мы взяли на, э, на восстановление после э, консервации две единицы бронетехники БТР-70. Они находятся сейчас на темпе, их вот, приводят в боевые... С бойової состояння і потом эти единиці будуть перевищені назад криворог діанів наше наші мобілізовані будуть на них служити далі. За період з 24 червня по 8 серпня добровільні внески для гуманітарної допомоги нашим військовим склали 344 тисячі гривень, з яких на сьогодні 317 тисяч гривень вже засвоєно. Хотілось би просто сказати, щоб всі дії, всі. Вся помощь была централизована, чтобы исполнительный комитет, конституционная группа знала, куда что идет. Мы не возражаем о то, что люди помогали, но могут появиться такие лже гуманитарии, которые будут ходить, вроде бы, просить помощи, а на самом деле оно будет уходить кто, ну, неизвестно куда. Есть вариант, что захотели, захотели волонтеры помочь нашим, обращайтесь в исполком, исполком поможет, всегда идет навстречу этим действиям. В сборе принимали участие предприятия, коллективы, организации, частные предприниматели и также жители города. Аксис, промышленные металлы, УКРНИИ проект, Позитрон, ПОГУТ, ДП МОДА, УПСЗН, Управление ЖКХ, электронный сервис, отдел образования, школы, соответственно, 10-е, детские садики 29-е, 21-е, 32-е, Четвертый агропромхим, промагромикс, коллективы этих предприятий поздавали от 150 до 10 тысяч гривен было перечислено. Большую благодарность мы хотели выразить предприятию Bell Oil за перечисленную сумму в 200 тысяч гривен. Также поступали от частных лиц. Частные лица тоже перечисляли денежки. Это Комар, Зерний, Дядчик, Андрей Васько, Елена Соляр, Светлана Кращук, Лариса Козловская, Михаил Сквирский, Валерий Сергеевичук, Марциновский, Денис Смещук, Людмила Хоменко, Марина Бродская, Маркус Иванов, Иван Иванович, Леонид Пирогов. Они тоже были, людьми были перечислены денежки от 50 до 90 тысяч Кроме денег, нам, ну, не нам, а было надо на помощь в виде, ну, как бы сказать, товара, продукт, продуктов питания. Это медикаменты, это Аламаха, Профимед, Руслан и Николай Журила, Иван Великий, Павел Кашель, Василий Тарасенко, Правком Жраев. Он передал от их работников, передал обмундирование, вещи, которые мы уже отправили на места службы нашим военным. Атом проминвест, коллектив, сладкий домик, Мусиенко, Киселева, Дубовой, Мавроди, Коваленко магазин Канзас. И еще отдельную благодарность хотел бы выразить предпринимателям из Одессы. Предприниматели из Одессы – это Зеленюк Оксана Владимировна. Коллектив теплосетей тоже собрал и передал нам для отправки в зону АТО. День молодежи в парке было собрано 984 гривны наличными. Хотелось бы сказать каждому неравнодушному желтоводству огромное спасибо за то, что он поддерживает наших военных. Нещодавно, 10 серпня, представники штабу передавали гуманітарну допомогу нашим військовим подробиці з перших вуст приїхали без безпришествия. Це саме большая подробність в зоні ід ідуть бої, так би сказати, за засвобождені. Ну, с, говорю сразу, нас в те места, где идут бои, нас не пускают, потому что ни руководству этой части, ни руководству этих э, постов э, не очень будет хорошо, если там вдруг, вдруг, ни с того ни с сего погибнут мирные жители. Так что в этом в эти места мы не заезжаем. Сразу. От Луни э, боевые действия слышны. Ну, вот и все. По дороге очень много было, мы встретили очень много больших... Ну, скопление машин с надписью «Дети, дети, дети». Они едут из стороны Донецка вот сюда выезжают. И по моему мнению, и по мнению тех, кто там служит, это будет, может продолжаться еще более года. Местные люди, которые вот, мы общались с людьми, они говорили, что вроде бы как ну, уже в Краматорске, в Славянске местные уже поняли, что к чему, и уже более э, лояльно относятся к... Э, украинским э, военным, во, ну, военным. Но в некоторых селах там они ну, совсем по-другому. Крім того, у жовтих водах діє ще одне угрупування з метою підтримки й організації гуманітарної допомоги нашим військовим. Штаб національного захисту під керівництвом Максима Пікульського. Це громадська організація, що виникла на добровільних засадах, до складу якої входять волонтери наші мешканці, яким не байдужа доля учасників АТО і ті умови, в яких вони змушені знаходитись. Штаб Национального захвата в миссии Желтой воды был официально зарегистрирован в Днепропетровской организации. В марте месяце мы начали оказывать помощь нашим военнослужащим, которые находились в Крыму. После этого показал свою работу 12 апреля 2014 года. Головой штаба Национального захвата Днепропетровской области Юрий Березы были выделены на мне полномочия о том, что в Желтых Водах я представляю интересы этой общественной организации. Сейчас мы сделали акцент помощи нашим желтоводцам. Вот. За последнее время нами была доставлена помощь желтоводцев в воинскую часть 4750. Это и медикаменты, это продукты питания. Благодаря медсанчасти нашей 9, им огромное спасибо, в оказании финансовой помощи мы доставили 6 раций. Вот. Также буквально позавчера мы приехали из Днепропетровска, отвезли медикаменты, индивидуальные посылки для наших желтоводских бойцов. В основном упор делаем именно индивидуальную оказать помощь чтобы каждый из желтоводцев был хоть как-то чем-то обеспечен. В чем в основном сейчас идет необходимость и нужда наших ребят? Это средства индивидуальной защиты. Вот Наши желтоводцы, которые сейчас находятся за границей, это вот из Нидерландов вышла на нас жи бывшая жительница желтых вод, прислали вот э нам натовские вот такие очки. Это одно из самых сейчас востребованных вещей, которые нужны на передовой. Это очки с поликарбоната защищают от осколков, потому что действительно, когда взрываются гранаты, это защищает глаза. То есть маленький спичный осколок, как спичка, головка спички, может просто лишить глаза. Вот эти очки это спасут. Вот мы получили такую помощь вот из-за границы. Также вот буквально вчера кто-то из желтоводцев действительно передал для госпиталя. Не знаю, надеюсь, что нашим желтоводцам это не понадобится, но кому-то это вот костыли, ходунки. Также определенные продукты питания, вода необходима в принципе в больших количествах. Со своей стороны мы можем помогать, но я могу помогать чем? Тем, что то, что приносят люди, то есть к финансам мы доступа не имеем, вот. возможности что-то закупить практически тоже отсутствует, но мы стараемся бережно относиться к деньгам людей, И вот. И чтобы если покупать, то покупать именно только ну, самое необходимое, то есть у меня сейчас упор будет идти на то, чтобы действительно закупать вот именно такого рода очки очки, наколенники, перчатки, то есть то, что поможет хоть как хоть как-то сохранить здоровье. Потому что бронежилетами и касками, в принципе, там обеспечены. Поэтому все наши равнодушные жители Желтых Вод, также, может, близлежащих сел, можете обращаться в ЖЭК номер 3, это Целковского 11, там находится наш штаб. Также мой телефон 095 554 6622. Можете звонить в любое время, я могу подъехать или в штабы и можете оказать помощь. Отдельно сейчас вот хочу попросить молодых мам детей очень востребована сейчас украинская символика, то есть чтобы детки написали какие-то открытки, письма нашим солдатам. Вот какие-то, возможно, ленточки или же на рука, на руки повязочки, потому что на бронежилет, когда пошита украинская ленточка, украинский флаг, не ну, трогательно, очень трогательно. Поэтому прошу, действительно, то есть это недорого, это в принципе копейки, но это очень важно. Действительно, какая-либо символика и рисунки, рисунки, пускай наши детки отправят нашим солдатам вот хоть какую-то такую помощь. Спасибо за внимание. Сувеніри для наших військових з зони АТО з національною символікою будуть прийматися у вівторок, 19 серпня з 16 до 18 години, у штабі національного захисту, що розташований на перехресті вулиць Цілковського та 8 березня, з тим, що у жовтих водах ситуація поки що стабільна і приводу для паніки немає. Звернувся до жовтоводців. Керівник координационного штабу и міський голова Василь Тарасенко. Я хочу заверить желтоводцев что сказать, в городе все нормально, спокойно. Не нужно, сказать, поддаваться панике, не нужно заниматься непонятно какими ажиотажами. То есть, если не дай бог, конечно, что-то будет, то мы вас об этом всем уведомим. Не нужно себе в голове накручивать непонятно что. То есть, все спокойно, все хорошо, все нормально. Город живет, работает нормально в спокойном режиме.